Посмотрим, что ему стучит. А он чего-то боится. Он боится быть любимым, боится любить, боится работать над отношениями, боится позвонить, боится рассказать о своих чувствах, только наблюдает и молчит, наблюдает за какой-то тайной женщиной в его жизни, которую любит. Строит планы. Возможно, человек выздоравливает. Очень сексуально привлекательная женщина для него. Он к ней уже привязался. И гремит ему справедливость. То есть по справедливости у них будет встреча и совместный праздник. Для некоторых даже возможность сразу получить ребенка в подарок.